Обучение на программе MBA это – это лучшие годы в моей жизни. На самом деле я вернулся во студенчество, я получаю много полезной информации, но я получаю ее уже осмысленно. Она очень помогает мне в бизнесе, в работе. Мои личные, так сказать, успехи на работе пошли вверх, и это значительно заметно за последний год обучения. Я получил массу новых знаний, я по-другому начал смотреть на бизнес, я узнал какие-то вещи, классику ведения бизнеса, то чего, то, чего я не знал. Это очень полезно. Я очень доволен тем, что изначально я готовился идти на программу MBA в IT-менеджменте, но в последний момент я решил пойти на классическую программу MBA, дающую полноту знаний. Пол, пол, полноту знаний о бизнесе очень доволен, и я считаю, что это очень выгодная инвестиция в себя.